Так, чего я добился без потока? Я немножко поиграл еще в ФК. Я прошел 2 челленджа. Причем третий был довольно-таки душный. Второй был легкий, и третий был душный. Мне третий не понравился, конечно. Что еще? Стоп, почему у меня нету континуя? У меня нету континуя, я еще играл, короче. Ладно, я запутался, я не знаю, почему его нету. Ладно, поехали. Поехали. Батя играет. О, 2 пилюли, найс. Найса! Range up. Это что? Тоже неизвестно. Ладно, применим где-нибудь в бою. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Оу, duplicates all pickups in room. А ее применять надо? Grants immunity to explosions. Grants immunity to falling projectiles. 20% chance to reflect enemy shots. Как оно работает вообще? Подскажите, как почитать про свои итемы. Я не разобрался, к чему у меня там еще иммунитет, кроме эксплоуженов. Найди сайт с описанием всех предметов. Какой смысл сайта с описанием всех предметов, если я не могу найти этот череп, что он дает? Как я его буду сейчас искать на сайте каком-то? Как? А, вот здесь можно зайти, у меня же сердце сверху есть. Ну, мне хватит 1,5 сердца на босса, я же жесткий уже. Помолчи. Вот, не зря зашел, тут монетка и ключик. Идем на босса. Это легкий босс, кстати, один из самых легких. Его можно убить вообще даже. Кстати, он умирает вроде от одной бомбы, если не ошибаюсь. А ну, да, я тебя проверю. Да, почти. Типа его долго так застреливать без бомбы. Так-то он, maybe, не легкий. Ладно, легкий. Так, просто плюс 1 хп. Ну, пойдет. Помолчи. Для этого героя явно пойдет. Привет, Виталя, Сабес. Поздравь, пожалуйста. Блять, не поджимайте меня, блять, нет. О нет, минус. Ну тут неудобно было. Минус проценты на комнату. Ну... Это что еще такое? А как я здесь должен? Вы еще рублите? У меня не загрейдженное оружие. Я так понимаю, это музыка, которая сейчас играет, это типа музыка Каина или что? Потому что за другого персонажа была другая музыка. Uncloaking deals damage around Isaac and grants a very brief fire rate and damage up. Это жестко? О, так это еще и пассивка. А ну проверим. Мя! Уебать, какое оно жесткое! What? Вот это имба. Вот это оно жесткое. Вы видели, что оно делает, когда ты заходишь и внезапно атакуешь? Имба! У, вижу их! Только поздно, блин, я уже накоцался. Вот это жестко! Так можно каждую комнату проходить на изи, вообще, до конца игры. Sharp key, plus 5 keys, throws one of Isaac's key in the direction he shoots. Enemies killed with keys can spawn the contents of a chest, including items. Бля, мы потестить. Я так понимаю, это активка, да? Давайте потестим. Grants flight for the current room. Опа. Мне придется руну потратить, да? Флайт я хочу забрать, мне придется руну, наверное, потратить. А стоп, а чё я Джеру не заюзал на эти на синие сердца? Я ж мог вроде, да? Ай, короче, ошибки одни. Ладно, а ну, протестим. Да. Ладно, ошибка. Ну, с этой невидимостью она на босса работает хоть? Я надеюсь, работает. А, на босса не работает? Стоп. А, это... Блять! Да ёб! Я не ожидал этой хуйни. Мне кажется, надо бомбу юзать. Это надолго. Чё, Devil Room не открылась? 71% не прокнула? Так, я не понял, а чё она не прокнула? Curse of Darkness, спасибо. Оно мне надо. Как я буду с Curse of Darkness в руму проходить? Бля, а чё игра усложняется так сильно? Так, вроде изи справились. Главное не спешить. Curse of Darkness, кайф. Хорошо, хоть у меня это невидимость, если я могу подготовиться. Ага, надо уничтожить эту штуку сразу. На нахуй, блядь. Вот это реально помогает, это пи***ц, ну реально помогает. А что дальше, стоп? Стоп, а как я должен убить эти темы? Стоп, как мне предлагает игра эти темы убить? Как? Стоп, как? Только бомбами? Подождите, я не врубаю, как мне их вообще убивать. Я не понял, как мне их убивать? Мой полет использовать? Не, полет тратить не буду. Как их убить, кроме как бомбы 2 тратить? Да, найс игра. Да, 2 бомбы. А как их должен убить? Это вообще нереально. Тут все. Плюс 5 bombs, Isaac bombs, explode with random effects. Вроде пиздата. Ай, ты ч... она меня коцнула, anyway! Да ёб, блядь, да ёбаный рот! Твари. Кстати, вот это вот хампыч, который хап, он меня тоже не видит в темноте, я так понял. Тут есть
комната скрыта, как думаете, вот здесь? Оба! Вижу ее! Это я мастер этой игры. Да я! Да я! Да я! О, самое время заюзать полет. А, стоп, надо зайти и забрать полет. Золотое говно. Опа! У-у-у. Вот это я разумею. Чё ты ноешь? Я бы тоже, ну, у меня было бы... Ну, если бы я был полностью забит мухами этими. А чё здесь в этой комнате вообще? У меня нет полета, нихуя нет. Человек должен это забирать. Да, оказывается, не надо было тратить полет на золотое говно. А как это можно догадаться? 2 кучки золотого говна-то достаточно хорошо. Ну это еще лучше, разве нет? 2 сундука и 2 мешка. Maybe пилюля и полет. А, тут можно пройти. Ну там много бомб надо, да? Ой! А, это не меня коцало. Ну, рандомная бомба это прикольно, только я не знаю всех эффектов. Я же не знаю, что она сделает. О, интересно, а ключ пробивает эту тему? What? А, пробила? И есть пробитие. Вот это я батуа, Азай Олигархович. Хваст. Spawns a trapdoor to the next floor. А толку? Spawns a crawl space if used on a decorative floor tile. Grass, small rocks, papers, gems. Crawl space, зачем мне его использовать? Надо подумать. Мне кажется, надо бомбу завязать туда или что? Одну бомбу надо потратить. Или ключ надо потратить. Понятно. Я вообще хуёво разыграл. Так, 1,5 синих сердца должно хватить на 100% Devil Room. Получил. Ну это слабо. Если ключ слабо стреляет. Ладно, умри. Не умер? Умри, приз, умри. Все. Так, Devil Room не заходим, чтобы была Ангел Рума, да? Box. Spawns 1 pick of each type. Ого. Плюс 3 range up. О, неплохо. Пилюля. О, lock up! Сюда! Это чё? Чё за карта? Teleports Isaac to the first room of the floor. Так, в Devil Room не захожу, потому что я хочу Ангел Руму, правильно? Я хочу. Тем более, мне мало сердец. Какой смысл заходить? У меня 0 сердец. Вообще нет смысла заходить. 0 смысла вообще. Погонь. Farts a poison cloud. The poison deals Isaac damage 6 times. О, хуета какая-то, да? Ключами кидаться прикольнее? Я даже не знаю. Isaac damage 6 times. Так у меня сейчас слабый дэмэдж, что толку? The poison deals Isaac damage 6 times. У меня дэмэдж 4, бля. 4.20. Я пока с ключами побуду, наверное. Я не знаю, если честно. Хап! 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 А чего такое быстрое, не понял? Вау, а что происходит? Чего они такие быстрые? Вау, найс игра. Минус Ангел Рума. А что делать тут? Даю привет своим друзьям. Дайте нахуй. Марьяну, Ренатику, Буни. Расскажи, как держать... Мне эта тема нужна за 15. Я не знаю даже. Это активка или нет? Пусть будет, я не знаю. Но это не активка, не? Ну да, это пассивка просто. Ну пусть будет на будущее. Когда их больше 3, это я не знаю, что надо делать. Это при том, что у меня скорость была большая, я ничего не мог сделать. Не, ну это очень сложно, кстати. Ну это прям, блядь, это запредельно сложно было что-то. Это самая сложная комната за всю историю, что я играл в эту игру, кстати. Это слишком сложная комната для меня. Это дерьмо. Гайс, будете? Ужин Владерона. Помолчи. О, белое сердце. Все сайты и моды содержат неверную или устаревшую инфу. Вот сайт, созданный одним из лучших игроков, там есть все. И не надо знать название. Видишь, что iTunes выглядит подобно мухе. Пишешь в поиске муха. Блин, проблема в том, что в игре графика вот соответствующая, да, вот видите вот эти вот все предметы, как я должен это найти, блин, по картинке там или как, это вообще невозможно. Как, сука! Хотя ладно, неважно. Ладно, идем на босса, я не знаю, на что мы надеемся, мне надо сохранить белое сердце. Я так и не понял по поводу белых сердец.
Сколько я могу дэмэджа получать? Почему нет-то? Помолчи. Владирон Дэн. На Не нахуй. слушай его. За других персов можно проходить только, чтобы новые ручки открыть. А так можно только на один катать. И на нем всех боссов убить. Владирон пошел... Блять! Ой, этот ран плохой вообще. Не получается мне ничего. Какой шанс на Ангел Руму? 75%. О, 67.5. Poison Tears. Ну, апгрейды неплохие на самом деле. Вроде дышать можно кое-как будет. На, нахуй. Ебать. Это была ошибка, гайс. О, это я... Как же я так обсираюсь? Телепорт Айзек to the boss room. Я хочу в босс-комнату уже. А, в теории можно сейчас пойти босса убить, пока... Так-то да, пока меня... Мне надо, наверное, синее сердце перед боссом. Так, это вроде изи, да? Ай! А чё накоцнуло меня? Я не знал, что на меня будет коцать. Почему этот огонек на меня сагрился? Я не знал, ну, типа, я не знал, что он на меня сагрится. Я вообще не мог этого знать. А, я забыл про тебя, дядь. Попробуй все-таки сыграть пару игр чисто с целью Не открыть хочу. Азазеля. Совершить 3 Что хочу, сделки то и с делай, дьяволом отстань от за меня. один забег. Я хочу... Он тебе точно понравится. Летает и стреляет лазером. Я не буду специально делать 3 сделки с дьяволом. Если сами сделаются, то хорошо, если нет, то нет. Не Этот нужно ран я был кланяться. баран. Привет, Патич. Да. Спасибо за стримы. Оцени рекламу по 10 бальный. Собака Уиси Дота ведут свой блог по аналитике Дота 2. Разбор команд турнира. Сейчас лутаю на D500. Всем единомышленникам добро пожаловать в собаку Уиси Дота Патич. Ты супер топчик. Вроде изи его убил так-то, блин. Мог бы Ангел Руму открыть, вообще изи. Прикиньте, какая была изи Ангел Рума, если бы я не обсирался. Какая же была изи Ангел Рума, ВТФ. Какая же была изи Ангел Рума. Жесть какая-то. Это чё? Makes Isaac invisible for 10 seconds? Оу. Это чё? Two of mom hands come down and grab an enemy each. Жесткая тема. Make Isaac invincible for 10 seconds? Бля, это вообще жестко. Вау. Так это может помочь на боссе. Invincibility плюс contact damage for 6 seconds. О, у меня 2 инвула! 2 инвула! 2! О! Тогда другое дело. Мы босса пройдем без дэмэджа и 100% Ангел Рума и камбэк в эту катку! У меня 2 инвула есть. Ой, нет, только не убивайте. Ух ты, как же сложно! Ой, блядь, дядя, не надо! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Вот это говнари жесткие, если честно. Как я там вообще дэмэдж не получил, я не знаю. Как я дэмэдж на говнарях не получил, они слишком жесткие. Че, в босс-руму идем? Надо заходить. Залетать. Страшно, вырубай! 100% на Ангел Руму и камбэк, да. Айзек! Нет! Как же это сложно. О, Ангел Рума открылась? Я успел? Я думал, я не успел. Я успел ее убить, но я получил дэмэдж anyway. Странно вышло. Triggers Random Active Item Effect. Какой-то мусор. Triggers Random Item Effect. Invul лучше anyway на 10 секунд. Что это за мусор? Dead Sea Scrolls, Random Active. Что это за помойка? Вот, это супер мусор. Да не просто мусор, это супер мусор. С 3 сердцами не дышим. Как этот сундук брать? Это какой-то крутой сундук, кстати, да. Диамантовый сундук. А, мне надо неуязвимость прожимать, чтобы сундук брать. Все, я понял. А, я понял. Пока. Всем пока. Мне надо сундук брать, поэтому я не нажимаю ничего. Или я тут выживу, или всем пока. Сундук мой единственный шанс. Понятно, мелочь. Найс. Найс.
Там за сундук был странный, он много раз открывался. Плюс 1 soul heart up, плюс 0.75 tears up, size down. Опять size down. И опять down. Я вообще какой-то очень маленький. Это микрозаврик. Rerolls all of Isaac items. Rerolls all pickups, trinkets and pedestal items on the floor. И чё, думаете, поможет? Рерольнуть все мои айтемы? Все, что у меня есть? А у меня настолько не говно? Вроде да, нету дэмэджа. Давай. Я рерольнулся. 6.23 дэмэджа стало, 2 скорости. У меня появились охранники. Сколько у меня... Что у меня вообще стало, блядь? Что со мной стало? Я не знаю. У меня 1 удача осталась, а не 2. У меня 6.23 дэмэджа зато стало. Я что-то не врубаю, как проходить это говно. Я же совсем микрочел, почему я пройти не могу? Для чего я микрочел становился? Толку с того, что я микрочел. Да. Вот тут не соглы. Кто меня убил? Как я умер? А, я об говно убился. Найс. Найс игра. Айзек! Я не знаю, во что я реролился даже. Да это проблема этой игры, то, что ты не можешь посмотреть свои итемы. Я не знаю, какие у меня итемы. Это серьезная проблема этой игры. Да.